На боевой. Воздушный боец способен являться в мирное время учебным боевым вертолетом для обучения вертолетчиков летных училищ. Более того, все мы знаем, как замечательно демонстрируют элементы высшего пилотажа на вертолетах группы из Торжка. Беркуты, сегодня их здесь нет, но есть вот соло пилотаж на Ми-28. Развороты на горке. На самолете установлен самый современный комплекс бортового оборудования, несет самое современное вооружение. Интересующиеся люди наверняка в интернете смотрели. В мире серийно выпускаемый тяжелый вертолет, способный поднимать до 20 тонн груза, в том числе и на внешней подвеске. В конце 80-х годов, когда случилась страшная катастрофа на Чернобыльской АЭС,